Здравствуйте, друзья! Меня зовут Андрей, приветствую вас на проекте Печи Горбунова. Совсем недавно рассказывал вам про то, что завершил свой монтажный год монтажом печки Torma Andorra Exclusive. Но по случайному стечению обстоятельств у моего коллеги приболел напарник, и Евгений попросил помочь ему смонтировать, вы не представляете, Torma Andorra Exclusive на базе дымохода Шидель Перметр. Мы установили нашу каминную топку, наш каминный фен на металлический лист круглый, и сзади установили мини-рид на керамических втулках с воздушным зазором. Тяга замечательная, тепло нагоняется просто моментально в доме, уже становится комфортно. Хотели бы поздравить вас с Новым годом, пожелать всего и побольше, ну и конечно же тепла от нашей компании.